Вітаю вас, шановні телеглядачі, Ви дивитесь актуально. В ці дні весь світ відзначає Міжнародний день цивільної авіації, і тому ми запросили до нас гості генерального директора державного підприємства «УкрАерорух» Юрія Анатолійовича Чередниченка. Вітаємо вас. Доброго дня, шановні. Дуже радий вітати вас у цій студії. Це, це дійсно дуже така важлива дата для всієї цивільної авіації. Тому що ви розумієте, сьогодні майже ніхто без авіації не може існувати, тому що це дуже зручно, це ефективно і взагалі весь великий бізнес він зараз дуже спирається на авіаційні послуги, які надають роздвинути авіакомпанії, в тому числі авіакомпанії України. Якщо ви не заперечуєте, я далі відповім чи дам деякі коментарі на російській мові, тому що. Російська мова официально в, в одна из шестых мов ЗК э, ИКАО, Конвенции ИКАО, ИКА, ИКА, яка э, используется в официальной спільноті. И хотел бы сказать следующее, что официально авиация зародилась в мире в 1903 году. Она начала свое исчисление с первого полета братьев Райт, которые могли на тот период времени 34 секунды продержаться в полете. И вот практически с тех дат началось развитие вот такой современной индустрии, которую мы сегодня все имеем возможность оценить и воспользоваться ее услугами. Мы как предприятие, которое занимается непосредственно обслуживанием воздушным движением, создались с момента создания независимой Украины. 1992 году, 24 декабря, это официальный день рождения нашего предприятия. Если говорить в целом о предприятиях этой отрасли, именно составляющей как организационное обслуживание, то реально они начали существовать сразу после Второй мировой войны, это где-то в 1947 году, поскольку сразу же после таких очень трагических событий, большого спада в мировом масштабе в индустрии и на этапе восстановления народного хозяйства в большинстве стран Европы. Естественно, большое значение имело и развитие авиации, и количество полетов с каждым годом становилось все больше и больше, поэтому возникла необходимость заниматься именно управлением воздушных судов в воздухе. Вот фактически с этого и начался путь развития, скажем так, провайдеров авиационного обслуживания, который на первом этапе был достаточно примитивным. В основном функции выполняли бывшие пилоты, которые как коллега с коллегой осуществляли радиообмен в воздухе и давали какие-то рекомендации для того, чтобы полет был завершен удачно, в основном при посадке на том или ином аэродроме. Сегодня за этот период развития, конечно, службы или провайдеры претерпели большие изменения. Сегодня полеты совершаются в практически самых сложнейших метеорологических условиях. В аэропорту Борисполь сегодня существует минимум третьей категории, которая позволяет садиться воздушному судну практически при нулевой видимости и нижней границе облаков в менее 15 метров. То есть техника, которая сегодня стоит на вооружении в авиационной отрасли, достаточно сложная, серьезная и позволяет выполнять полеты практически без ограничений. Конечно, большую роль в этом всем процессе имеет и диспетчер, который непосредственно как воздушный регулировщик, чтобы было проще понимать нашим слушателям, осуществляет контроль и управление всех воздушных судов, ну в частности мы в Украине как предприятие над территорией всего воздушного пространства Украины и плюс в международном воздушном пространстве, которое расположено над Черным морем. Это наша основная работа, это наш труд, которому мы отдаемся без остатка. Он очень ответственный и поэтому большие требования к нашим специалистам, к диспетчерам по воздушным движениям, как к профессионалам. Безусловно, труд диспетчера не мог бы эффективно реализовываться, если бы рядом в строю не стояли достаточно профессиональные, подготовленные инженеры и техники, которые обеспечивают и контролируют работу всех тех сложных технических средств, которые сегодня стоят на вооружении в нашем предприятии. Скажите, пожалуйста, сейчас вы начали масштабную программу модернизации всего технического оснащения своего предприятия. Наприклад, вже перша диспетчерська вежа була побудована і здана в експлуатацію у Симферопольському аеропорту. Підприємство Украерорух розпочало масштабну програму модернізації диспетчерських пунктів по всій Україні. Першу нову аеродромну диспетчерську вишку відкрили на території аеропорту Сімферопіль на відстані 387 метрів від злітно-посадкової смуги. Башта має восьмикутну форму і висоту 29 метрів. Як наголошують фахівці, це перша аеродромно-диспетчерська вишка збудована в Україні за часів незалежності. Це дійсно найсучасніша вишка сьогодні, яка, яка буквально у сьогоднішнього дня почне производіть. операций по обслуживанию воздушных судов в международном аэропорту Симферополь. До этого мы имели на вооружение, скажем так, проще это назвать, командно-диспетчерские пункты. Конечно, они все еще производства нашої впрошлої ogromної країни Радянського Союзу, і обладнання, звичайно, випуску дето в 60-х, 80-х років. Зона відповідальності РСП Крима Аерорух це один із п'яти районів польотної інформації, що є найбільшим за площею, майже 200 000 квадратних кілометрів. І найбільш насиченим за обсягами повітряного руху специфіка регіону в тому, що частина повітряного простору, який знаходиться у зоні відповідальності центру, це міжнародний повітряний простір над нейтральними водами Чорного моря, тому обладнання башти та умови роботи диспетчерів відповідають всім вимогам. Действительно сделали самые оптимальные условия труда для диспетчера. Вы можете сами убедиться, он практически видит все летное поле, что позволяет ему контролировать маневрирование воздушных, дышев, воздушных судов как на перроне, так и на... Воло навзлетна посадочне полосеє пролюжна дорожка. Як наголошують керівники Україро ця вишка лише початок масштабної програми. Слідуюча вишка, яку ми плануємо здавати, це аеродром Донецьк, Харків, Дніпропетровськ, Аеродром Жуляни Київ. Зважаючи на різке зростання інтенсивності повітряного руху у зв'язку з проведенням Чемпіонату Європи з футболу 2012 року та зимової олімпіади в Сочі 2014 року, це дозволить забезпечити належний рівень безпеки польотів та утвердити імідж України як авіаційної держави. Скажіть, як надалі це буде розвиватись і чим взагалі визвана така модернізація? деле процес модернізації. не был начат вчера или сегодня. Мы занимаемся этим практически с 1994 года, как только стали самостоятельными и как только у нас появились средства от нашей основной деятельности. И за этот период времени я, может быть, не буду совсем очень точным в цифрах, но порядка полтора-двух миллиардов гривен мы проинвестировали в своих личных скажем так, не личных, а государственных средств, как средства государственного предприятия в развитии организационной системы Украины. То, что вы отметили по поводу новой Симферопольской вышки, это абсолютно точно. Мы буквально месяц тому назад ввели в эксплуатацию одну, скажем, даже не одну, а первую современную вышку на территории Украины. Это в международном аэропорту Симферополь. И это только лишь начало. Сегодня уже подписаны контракты и начались строительства такой же современной вышки в Днепропетровске. Мы планируем в 2011 году поставить современную вышку в зависимости от потребностей. Это аэродром Жуляна, Киев. Также у нас сейчас в стадии прохождения тендера на строительство новой современной вышки это в международном аэропорту Харьков, которая, безусловно, будет приурочена к проведению чемпионата Евро-2012. Ну и собираемся мы, конечно, модернизировать существующую вышку сегодня во Львове. Вопрос, наверное, возникнет сам собой, когда же мы будем иметь современную вышку в аэропорту Борисполь. Безусловно, мы ее будем иметь. Я думаю, что в ближайшее время этот вопрос будет обсуждаться небольшая, скажем так, задержка или отсрочка в реализации этого проекта связана только лишь с тем, что сегодня окончательно уточняется перспективный план развития аэропорта Борисполь, уточняется, какое количество полос будет функционировать в этом международном аэропорту. Исходя из этого, будет определено самое оптимальное место расположения данной вышки, и, безусловно, я думаю, она уже будет одна из самых лучших современных не только в Украине, а и в Европе. Взагалі, наскільки ми знаємо, ваше підприємство зараз дійсно гарно розвивається, динамічно. Ви вже зараз підготували для підприємства взагалі новий офіс, який буде розполагатися саме в міжнародному аеропорту Бориспіль. Скажіть, коли вже можна чекати на переїзд і взагалі чому саме іменно тут, а не в столиці, як раніше? Ми дійсно плануємо в цьому році закінчити будівництво нашого, нашого хед-офісу, як сьогодні модно говорити. Почему это в аэропорту Борисполь? Это правильно, потому что в Борисполе расположен наш самый мощный структурное подразделение Киев центрара поэтому мы, безусловно, и должны быть привязаны к производству. Мы в Киеве, кстати, хочу сказать, никогда не имели офиса. Все этих 18 лет мы арендовали помещение дружественного нам предприятия, поэтому вопрос этот он как бы созрел давно единственное что почему так мы долго его реализовывали это связано в первую было в первую очередь с тем что мы в первую очередь все-таки считали что мы должны развить на достаточной или до достаточного уровня наши технологические производственные помещения и центры автоматизированного управления воздушным движением и я сегодня могу констатировать, что мы имеем самые современные центры в Днепропетровске, во Львове, в Донецке, в Харькове, в Симферополе. Кстати, центр, который был открыт буквально три года тому назад, мы сегодня имеем достаточно современный центр в Борисполе и достаточно прогрессивное и самое современное оборудование там. Поэтому сегодня мы уже в состоянии позволить построить современный хед-офис. И открытие его планируем мы сделать на очередную дату рождения нашего предприятия. Предварительно это будет в районе 24 декабря. Ну и это остаток, Юрий Анатольевич, вы хотели донести нашим телеглядачам, побожатые своим противникам и взагали всем авиаторам. Ну, пользуясь случаем, в преддверии этого серьезного такого праздника, как День Всемирной гражданской авиации, я хотел бы всем авиаторам пожелать... Э, такое пожелание, которое мы всегда его произносим или в виде тоста, или в виде хорошего пожелания, чтобы у всех у нас количество взлетов всегда равнялось с количеством посадок. Это очень важно, потому что авиационная транспортная составляющая, она очень, скажем так, технически развита, и любой вид транспорта, в том числе авиационный, он сам себе по природе представляет представляет какую-то уже опасность при соприкосновении с ним, вы, наверное, знаете. Поэтому я не хочу говорить о плохом преддверии такого праздника, а желаю только хорошего, чтобы в авиации все всегда было хорошо, чтобы все были живы, счастливы и здоровы, и чтобы с каждым соприкосновением у наших жителей и у жителей всего мира с авиационным транспортом оставляли, оставались только хорошие впечатления и желание воспользоваться этими услугами в будущем еще много-много раз. Ну и, конечно, хотел бы уже в преддверии новогодних праздников пожелать не только авиаторам, а всем, всем нашим жителям города Борисполя, Бориспольского района и в целом нашим людям, украинским людям, хороших праздников, успехов, удачи, здоровья в наступающем 2011 году, чтобы взаимоотношения между жителями и уровни, различным уровнем власти с каждым годом становились все лучше, лучше и лучше. Еще раз всех с праздником и всего самого лучшего. Ну что ж, дякую вам за такие побажания и за такие гарные ответы. А вам, шановные телеглядачи, я нагадую, вы актуально. До встречи за тиждень.